озвучены у нас в постановлении, которое комитет подготовил, потому что основной вопрос был не отчет счетной палаты, основной вопрос был информация министра о ситуации в Ясной области. Просто два акта счетной палаты рассматривались на одном комитете, и мы собирались рассматривать эти вопросы в комплексе. Поэтому было рекомендовано комитетам не выносить сразу на сессию, а сначала подготовиться, потому что комитет был 15-14 числа. У нас только мы 14 числа получили акт счетной палаты. Любой документ финансовый, акт счетной палаты 1.70 или 102 стол, естественно, необходимо для ознакомления. Поэтому комитетом было принято решение дать время на ознакомление. Татьяна Николаевна Алексеевна настояла на рассмотрении на сессии. Я был в Верховном Совете, потому что рассматривать вопросы это нужно в комплексе. Но Совет постановил, сессия состоялась, что стало, то стало. Буквально на этой неделе, в понедельник, мы рассмотрели постановление и выносим его сегодня на сессию, потому что реально ситуация в Ясной области очень сложная. И криминализация там достаточно большая. Это признают и министры, и губернатор о том, что как минимум 3 миллиона кубов находится в теневом обороте. Считаю, что значительно больше. Это 3 миллиона кубов, это 3 миллиона кубов, но считается, что теневой оборот в докладе министра прозвучало. Это, во-первых, закон, у нас действует закон о выделении леса для нужд населения. Мы выделяем где-то 2,5 миллиона кубов, и министры признают, что где-то миллион идет по неназначению. Я думаю, что больше значительно, где-то 1,5 миллиона как минимум. То есть никто проверками не занимался, потому что мы неоднократно обращались и в прокуратуру, и в милицию, но говорят, что лес выделяется законно, а как он реализуется, мы не имеем полномочий. Вот, хотя я как юрист и бывший следователь, я всегда говорил, что, ребята, лес выделяется за копейки, а реализуется там. Если можно пояснить людям, которые далеки от лесного комплекса, 3 миллиона кубов это примерно от общего объема, это 1%. Вау. Если вот так. Ну, во-первых, нет, потому что озвучено министром, что 28 миллионов кубов, 26 миллионов кубов мы срубили за прошлый год, достигли советского уровня, то есть с 26 3 миллиона, это как минимум 8%. И по поводу воздерживания голосования. Нет, дальше еще теневой оборот. Это выделение леса на подсадрубки, лес выделяется подсадрубки и рубится значительно больше. Тоже какая сумма, называлась где-то около 500 тысяч кубов. Третья тема – это несанкционированная. Черные лесорубы. Черные лесорубы, фактически выделяется лес, люди рубят больше, и недостаточный контроль связан с тем, в том числе и с тем, что недостаточно лесничек. Поэтому мы достаточно большое постановление принимаем и говорим о том, что реально этим нужно заниматься. Вот, поэтому постановление большое на 4 листа, вы можете на сайте. Да, на сайте посмотреть. Воздержался почему? Потому что основываться и ставить вопрос по Татьяне Алексеевне, основываясь на информации прокуратуры, я считаю, что это преждевременно. Во-первых, информация – это неофициальный документ, более того, там достаточно большие обвинения в том, что злоупотребление, не только злоупотребление, но и превышение полномочий, но это требует дополнительной проверки. Во-первых, не были приняты во внимание ее объяснения, хотя они поступили в последний день, но в любом случае нужно рассмотреть ее позицию, потому что, в принципе, информация основана на показаниях министра, то есть это будет и Министерство лесной отрасли, на показаниях, как сказал прокурор первого зама счетной палаты. То есть выводы сделаны, считаю, преждевременно. Это первый вопрос. Второй вопрос, почему я говорю, что нельзя сейчас ставить вопрос, это о том, что согласно закону о счетной палате, председатель счетной палаты рассматривается на антикоррупционной комиссии, которая подведомства губернатора Красноярского края. Информация прокуратуры туда не подавалась, и говорить об аффилированности необходимо услышать позицию губернаторской комиссии по коррупции. Была ли аффилированность или нет, потому что аффилированность настолько спорный вопрос. У нас половина депутатов в комитете по сельскому хозяйству, все занимаются лесным бизнесом. Но и самая основная позиция, почему я воздержался и сказал, что нельзя рассматривать сейчас, в том, что поставлены под сомнение выводы счетной палаты. Я считаю, что проверка проведена достаточно полно,
качественно. И для того, чтобы рассмотреть этот вопрос, необходимо получить позицию прокуратуры по проверке ситуации в государстве Красноярского края. Эти вопросы должны рассматриваться совместно. Спасибо вам большое. Если можно, давайте уточним. Единственный воздержавшийся депутат. Да. Спасибо вам. Не за что.